Стихи порой становятся актуальными, вдруг неожиданно. В большой стране мутно текущих рек, где каждый сострадания достоин, надменный раб и ослепленный воин, случайный царь и редкий человек, где пирамиды ставят из песка, где сумрак вечен и снега не тают, и вслух войска по осени считают, и входят, и выходят войска. Я вырос здесь, я задушил обиду. Приди ко мне, я сам к тебе не выйду. Взгляни обратно, близнецы столетия. Ступеньки, руку дай, не торопи. Свет перегорел, не наступи. Я здесь вчера рассыпал междометия. Ну, есть стихи, которые не читаешь, так они не приходят на память. Кто в крестах, кто в наколках, кто в обер-орфеях, но в строке, как в строю, расположены рядом. Я пахал, упирался, смеялся, не сеял. Что хотел, получил, обойдусь листопадом. Я пахал, упирался и умер когда-то. Ты не смейся, дружок, я и сам не заметил. И не более угольной, но смертью солдата. На часах, на весах, на лесах, ни при детях. Ни при ком, ни при чем, ни в постылой постели, ни в далеком порту, ни в загаженном трюме. Чем ты кажешь, по мне даже гадишь не пели. Даже ты, как же так, посчитал, что я умер. Кто не здесь, кто не весь, я же умер ни разу. И не жил, как хотел, да никто не заметил. Я живу навсегда, я искал эту фразу. Тишина над водой и туман на рассвете. Я эти стихи забыл и совершенно случайно откуда-то в памяти вот так вот. А я глаза закрываю не потому, что я сам прусь от собственных стихов, я просто если глаза закрываю, текст вижу. Вот. Ну и такие простые стихи. Снег идет, вода бежит, только дворники вжик-вжик. Лужи все из-под колес, а прохожие до слез. А проезжие несутся, над прохожими смеются, потому как ни крути, ехать лучше, чем идти. А еще сильнее лететь, только очень захотеть, постараться разогнаться, оторваться и взлететь. Широко раскинуть руки, строго вытянуть носки и над крышами разлуки заложить вираж тоски. Мы одни на целом свете, в этом мире мы одни. Только ветер, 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 и огни, огни, огни.